Ой, друзья, Asus ROG Zephyrus — это у нас ноутбук из серии Zephyrus от Asus, и эта моделька у нас GU605M. А знаете, чем она интересна? А тем, что здесь у нас RTX 4090 и процессор Intel Core Ultra 9 185H. Знаете, вот такой вот микс одних из самых удачных компонентов. При этом здесь инновационное охлаждение, толщина всего лишь 1,49 см на целое 49 сантиметров, а масса килограмм 850 грамм. Это, знаете, это такой ультраигровой ноутбук для того, чтобы его таскать с собой. Вот как я считаю. Вообще все это дело с обзором на канале Технозон. Поехали. Ох, какой же он классный. А знаете, что в нем классного? Это обалденный OLED-дисплей. Мы сейчас к нему вернемся, но есть предыстория. Долгое время я использую Asus ROG Strix Scar. Это 713 Asus, на 4090 тоже, но на AMD Ryzen 9 7945 какой-то там HX, или 7985, или 95, да вообще не важно. В общем-то, на Ryzen 9 79 серии на RTX 4090 лэптоп. А теперь посмотрите, насколько этот вот Asus ROG Strix Scar больше и толще и тяжелее, чем вот этот вот Zephyr. Zephyr 16, Zephyrus, я его называю Zephyrus, вообще зефирчик. Zephyr 16 это просто уникальный ноутбук в плане материалов исполнения. Он весь в металле. В плане своего экрана, слушайте, опять мы к экрану возвращаемся. Наверное, нам, Лен, надо показать, да, людям, что из себя представляет. И подготовиться к тому, чтобы вам еще и записать, что нам вообще заявляет наш производитель. Теперь смотрите, давайте поближе. Наш Zephyr, металл. Здесь у нас система подсветки, инновационная, новая система подсветки. Здесь у нас, смотрите, давай так сбоку, чтобы не размывало. У нас здесь microSD карты можно читать, SD карты, даже не микро. Здесь у нас USB Type-A, Type-C. Здесь у нас еще один Type-A, 3.5 разъем для гарнитуры. Тоже у нас Type-C разъем питания и HDMI-чик. Полноценный HDMI-чик. Посмотрите на толщину этого ноута. Это просто уникально. А знаете, что здесь еще круто? Кстати, тест одним пальцем, как у нас любят маководы рассказывать. Теперь смотрите. Экран. Я сейчас его включу. Само собой, клавиатура. Клавиатура. У нас есть фирменная подсветка Aura Sync, то есть у нас есть разные режимы переключения подсветки, это просто очень круто. И тут мы видим вот этот вот экран. Это OLED-дисплей с разрешением 2,5К, с временем отклика 0,2 миллисекунды. Так, а ну закройся, а то включилась. Контраст 1 миллион к 1, 240 Гц. Точность отображения цветов дельта Е меньше единицы, яркость 500 кандел метр квадратный, еще и 100% соответствия цветовому пространству DCI-P3. А вот теперь дальше вы посмотрите на вот этот вот тачпад. Это вот для маководов, которые кричат, что у них лучший тачпад. Лен, попробуй. Попробуй просто вот этот вот тачпадик. Попробуй. Это просто нереально. Он большой, сенсивный, с поддержкой всех жестов и всего остального. Это просто круто. Это просто круто. То есть все, нереально круто. Вообще отлично. Материалы просто сумасшедшие. Да и звучок здесь отличный. Давайте дальше смотреть. А подай мне, Леночка, коробочку нашу, потому что там еще кое-что у нас есть скажем так, в комплекте. У нас дается вот такой вот чехольчик. У нас есть... давай, открывай. Все, а где его основной блок питания? Там? Вот здесь вот, да? Смотрите, у нас есть вот такой вот блок питания. Это не основной, это Power Delivery. Блочок питания от Asus. Это, знаете, на случай того, что если вам надо где-то зарядиться. А есть еще у нас мышка. А где основной блок питания? Ага. А вот еще основной блок питания. И это такой себе кирпичандр
на 240 ватт. Вот такая вот штука, на 240 ватт. Смотрите, сколько у нас всего в комплекте. И это все убирай. Убирай, кстати. Смотрите, Asus ROG фирменный чехольчик. Держи. Держи. И в комплекте у нас еще и мышка фирменная Asus. Смотрите. Знаете, что это за мышка? Это Strix Impact. Ну блин, ну как можно было вообще сделать такой крутой комплект? И вот, а я уже купил Asus ROG Strix Scar. Не, на самом деле шучу. А вот дай мне еще один. У меня, вы знаете, сколько у меня? Я такой любитель ROG серии. Сейчас я вам покажу, что у меня еще есть. Сейчас вы обалдеете. Давай. Это вот то, с чем я сейчас таскаюсь. Это то, с чем я сейчас таскаюсь. Сейчас я вам покажу. О, еще одна пушка. Asus ROG Strix, тоже 17-й. Тоже, ну правда здесь 3060, AMD Ryzen 9 6900HX. То есть вот такой вот, тоже такая пушенция, мама родная, работает просто обалденно. Слушайте, вообще рассказывать о нем очень можно много, классно. Мы сейчас посмотрим, что заявляет производитель. Но я вам скажу, как мы сегодня потестируем. Вообще, слушайте, а вы подписались? Они вообще подписались? Нет? Надо проверить. Короче, подписываемся, нажимаем колокольчик, потому что Лена пойдет проверять, пеняйте на себя. Ссылки на проверенных продавцов лежат в описании под видео. Еще в описании под видео у нас есть ссылки на телеграм-канал и телеграм-чаты наши, где вы можете пообщаться с нашим комьюнити. Слушайте, ну рассказывать могу много, тестировать будем очень просто. Что на нем можно делать? Конечно же играть. Мне достаточно 3 игры и 2 синтетических теста, чтобы сказать, топ он или не топ. 3 игры, да пожалуйста, Cyberpunk, Horizon и PUBG. Я просто в PUBG играю, Horizon я прошел весь и знаю, как он должен работать. И, конечно же, Cyberpunk как одна из самых требовательных игр. Что мы можем делать? Монтировать видео. Конечно же, монтировать видео. Пожалуйста, вам картиночка. Монтирую 4К, 60 FPS с переходами, с эффектами, без единого фреза. Вообще просто идеально. И главное, что у нас не сам процесс монтажа, а процесс предпросмотра в полном качестве. И здесь он справляется идеально. Что мы могли бы еще потестировать? Сетевые возможности. Да, пожалуйста, 1,8 гигабит. Работает и работает очень-очень хорошо. Тут на этом останавливаться не будет. Поэтому мы сейчас берем, смотрим, что нам заявляется наш производитель, а потом переходим его уже конкретно тестируем. Вот он такой зефирчик. ROG Zephyrus G16, 16-дюймовый, 24 года, GU605. Теперь смотрите. У нас, ну то, что Intel Core Ultra 9 я уже говорил, Windows 11 я говорил, 16-дюймовый алюминиевый корпус, толщиной 1,49 и масса 1,85 килограмм. GeForce RTX 4090, и как они, знаете, как вот они говорят, первый дисплей ROG OLED Nebula 2,5К, 240 Гц, 0,2 миллисекунды, с поддержкой веса, дисплей HDR True Black 500. Это очень круто. Новый стиль подсветки слэш лайтинг, ну это мы уже с вами показывали. И еще у нас ROG умное охлаждение с испарительной камерой на жидком металле и улучшенными тепловыми трубками на вентиляторах ArcFlow Fans 2. Короче, очень много всего интересного рассказали, которое, честно говоря, простому обывателю ничего не скажет. Но для чего подходит? Игры, творчество, работа. У нас, получается, есть трассирование лучей, ну, как они говорят, с поддержкой DLSS 3.5, с трассировкой лучей в режиме реального времени с TDP 115 Вт. Короче, ребят, тут знаете, в чем фишка? Дело в том, что Intel Core Ultra 9 это изначально у нас процессор с искусственным интеллектом. По сути, там есть дополнительный нейральный процессор, который и так улучшает работу с графикой. А когда вы берете этот процессор, NPU, кстати, 14-ядерный у нас там, когда вы берете этот процессор и объединяете его с GeForce RTX 4090, то работа с искусственным интеллектом, например, с Copilot, например, с тем же самым Adobe Premiere и тому подобными графическими редакторами, там, где есть искусственный интеллект, становится просто-напросто невероятно приятной. У нас 2 терабайта на PCI-Express 4, хотя у нас уже на материнке PCI-Express 5 шина. 32 гигабайта LPDDR 5, и знаете, на с какой частотой? 7467 мегагерц.
Съели? Вот это круто. OLED-дисплей, про который я вам уже говорил, он действительно невероятно крут. С поддержкой G-Sync, на секундочку. Ну, тут они, видите, как красиво расписывают про охлаждение, поддержка бесшумного охлаждения, но бесшумным я его не назову. Тут уж я должен быть честным с вами, мои подписчики. Ну и тут, смотрите, в чем фишка. Клавиатура. Клавиатура действительно прикольная, мелкая, но мне нужно к ней привыкать. Объясню. У нас большие кнопки, вы их уже видели. Ход кнопок 1,7 мм. У нас, смотрите, соотношение экрана 16:10. Не очень мне нравится такое соотношение экрана, потому что я 16:9 больше привык. Хотя занимает такой экран по сравнению с моим большую площадь самой вот этой вот крышки с матрицей. Ну, там это смотрится намного интересней. Да, и кнопки тихие. Вы там спрашивали, тихие кнопки у пультов или у клавиатур. Вот, пожалуйста, с клавиатурами проблема решена. Тихие кнопки. 15 анимационных эффектов. Для задней крышки, в принципе, меня вот задняя крышка меньше всего волнует. А вот звук здесь действительно очень крутой. Двухсторонние динамики с частотой басов на 100 МГц, низкочастотные динамики есть. 6 динамиков, кстати, в нем. И батарея 90 Вт-часов с сетевыми адаптерами Wi-Fi 6E. Ой, смотрите, сколько тут всего интересного. Ребят, все, я буду, ну, про управление OLED Care и Armoury Crate говорить отдельно не буду. Фирменное приложение Asus, которое обеспечивает полноценное управление всеми аспектами вашего, скажем так, ноутбука, при том, что здесь еще и OLED не должен выгорать. Ну, да суть-то дело. Ребят, переходим, тестируем и делаем выводы. Ха-ха-ха, друзья, играю. Играю, только куда-то делся мой MSI Afterburner. Сейчас перезапустим его. Ну давайте, пока лечу. Пока лечу. Где мой MSI-чик? А ну вернись. Так, туда у нас садится толпа народа. Ну ничего страшного. Сейчас мы будем с этой толпой как-то разбираться. Где мой... Здравствуйте. О, все включилось. Давайте. Сыграем в игру. Опа, а где ты? Здравствуйте, здравствуйте. Есть. Один есть. Друзья, смотрим. Начал конкретно... Ай-яй-яй, красиво. Начал конкретно с PUBG. Хочу, чтобы вы посмотрели сразу же FPS. И, ну, давайте, выйдем в лобби. Сейчас начнем еще раз. Вообще не вопрос. Потому что для меня это вот один из самых маленьких ноутов на 4090. Zephyr, я обожаю Zephyrus. Ну, я его называю Зефиром. Потому что это реальный топ. Как я вам уже говорил, у меня есть ROG Strix на 4090. Там, конечно, своя прелесть в самом вот этом соотношении экрана 16:9. Здесь чуть-чуть другое соотношение и другое вот разрешение. Вот смотрите, у меня 2560 на 1600. И у меня полностью наивысшие настройки, кроме растительности. Ну, те, кто играют в PUBG, понимают, о чем я говорю и почему растительность так важна. Вернее, важна минимальная растительность. То есть мы играем фактически даже не Full HD. Тот FPS, который мы смотрим сейчас, это конкретно у нас при разрешении 2560 на 1000, ну вот смотрите, то есть 2560 на 1600, при таком вот разрешении мы и играем. Будем вытягивать максималочку. Давайте еще разочек и пойдем дальше уже смотреть, что там у нас в середине и что там у нас интересного. Кстати, видели, какой у меня тут шмон, да? Легендарный. Прикольный вообще. Клавиатура. Клавиатура плоская, вообще топчик. Давайте, пускай потанцует. Видели шмотик мой? Это называется как там, инквизитор, по-моему. Я уже не помню. Он кто-то на Дукате катается. В акции Дукатик прихватил. Ах ты гад. А что я тут оказался? Все, я понял. Ну, поехали, посмотрим. 160 FPS на старте. Вообще, на таком разрешении, то есть все, что выше Full HD, если оно идет выше 100 FPS, то это нереальный топ. Нереальнейший, я вам серьезно говорю. Сейчас куда-нибудь выпрыгнем. Наша цель
Сейчас не выиграть, а конкретно потестировать, правильно? Правильно. Поэтому полетели сюда. Кто-то так пронесся, как не знаю кто. Сейчас посмотрим. Нормальный такой себе зефирчик. За показаниями смотрим сами. Сам для вас вывел вот эти все показания через MSI. Не я один тут такой красивый, да? Падаю. Но я думаю, что я буду первый сюда конкретно. Экран, конечно, топчик. Я вам говорю. Ты шо? Ты шо? Ты шо? Зачем мне эту аптечку хватает? Мне оружие надо, а не аптечка. Ой, М24. Ну, это жопа, конечно, на старте. Но есть как есть. Давайте еще велосипед хватать. О, дробаш, пойдет. 112 FPS, 118 в закрытой локации. В открытой 128, 124. Это топ-показатель, ребят. Это топ-показатель, при том, что у нас GPU загружено вот 89-95. То есть мы из него вытаскиваем по максимуму. Честно говоря, я думал, что на таком разрешении мобилочка будет меньше. О, хорошо, рюкзачок взяли какой, а? Топчик. Что у нас тут есть? Ничего у нас тут нет такого. Прям вот интересного. Лучше с дробовиком ходить, чем... О, блин. Не очень люблю это дело, ну ладно. Вот так. Да слушайте, может не играть тут собрались, да? Мы собрались с вами потестировать и повеселиться. Что нам с вами тут играть? Кстати, эмочка, а? Видели, какая у меня эмочка красивая? И ни одного прицела, а? Ни одного целика. Да, мутант поинтереснее будет. Ребят, ну ниже, чем сотка вообще нет. Ниже сотки вообще нет. Не знаю, сколько я буду бегать. В том плане, что... Сейчас. А, у нас велик есть. А, он машина, кстати. Давайте велик разложим на машинку. До первой перестрелки и выходим. Нивушка, Нивушка. Вообще все четко, плавно. Получается у нас 77% GPU. Ой, 76 градусов GPU. Абсолютно норм температура. И вот 90 до 95 градусов для Core Ultra 9 это нормальная температура до 95 градусов. Поэтому пугаться тут как бы вообще не стоит. На это рассчитан. Я вам сейчас в Armory... О, вот оно, ждал я этот целичек. В Armory Crate как бы даже есть возможность управлять ядрами. Вот именно на Core Ultra 9. Если брать его из расчета... О, 2 целика пойдет. Если брать его из расчета в связке с 40-90, то прям вот отличный вариант получается. Потому что то, что ты сам можешь управлять ядрами. Например, на своем Rockstrix Car на 7945 AMD Ryzen, я на 9, я вообще не могу там ничего с ядрами делать. То есть как есть. Я могу просто выбрать режим, например, там турбо, тихий и все остальное. Так же, как и здесь, в принципе. Но здесь есть еще вариант управления ядрами. Давайте кого-то найдем уже, постреляемся и будем выходить. 103 FPS. О, слышу перестрелочку. Сейчас либо нас, либо мы. Ну, короче, как-то так. К клавиатуре надо привыкать. Клавиатура плоская. Где-то слышу перестрелку. Слушайте, ну на снегоходе ехать нельзя, я так понимаю, жалко. А где перестрелка? У меня вообще стойкое ощущение, что я один на карте. Для вас это была секунда, я тут уже катаюсь, знаете сколько их? 52 в живых осталось. Я ни в одну перестрелку еще не встрял. Вообще жесть какая-то. О, я слышу перестрелку. Опа. Одного положил. Где он?
иди сюда. Ах ты ж собака бешеная. Ну все, меня тоже положили, тут как бы такое дело. Я не собирался играть как таковым. Но вы видели только что все FPS. Выйдем в лобби, чтобы мне там не закаламутили мой рейтинг. Но игра в PUBG на нем, ну, реально вообще прикольно. Я еще 245 уровень получил, отлично. Мелочи жизни. Это 245. Ну, давайте, пока мы вот к следующей игре перейдем, я хочу посмотреть кое-какие моменты, например, там с помощью CPU ID, с помощью GPU ID. Мы уже будем там какие-то синтетику посмотрим. Мы видим, что у нас здесь Intel Core Ultra 9 185H, 45 Вт максимальный TDP. И, как я уже говорил, ядра 6 Power, да, там 8 эффективных, 2 Low Power, 22 потока, по сути, ну я их так называю. Кэш третьего уровня у нас 24 мегабайта, ну материнка у нас Asus TEC на PCI Express 5. Ребят, на PCI Express 5, на Meteor Lake. Вот это вот ее преимущество над DDR5 32 гигабайта с двухпоточным режимом. Ну, в субпотоках он 4 на 32 бита работает. Теперь графика, как мы видим, уже у нас тут есть и Intel Arc, и 4090 GPU. Ну, в бенчмарке тут смотреть абсолютно нечего, потому что этот процессор еще никто не знает, как правильно тестировать именно из этих самых бенчмарков. Ну, есть как есть, потому что они тестируют в сумме и энергоэффективные ядра, которые не такие мощные, они их пытаются сравнить с чем-то. Это мне один писал в комментариях, там, вот посмотри, ты там сравниваешь, ну с чем, 1390, а что с ним сравнивать? Он, конечно же, будет мощнее, у него, во-первых, и ядер и потоков больше, а во-вторых, само по себе ядро интереснее. Ну, давайте так, но у него нет этого самого NPU, допустим, с AMD Ryzen 7950 десктопным, он в одноядерном тесте одинаково набирает, то есть в одноядерном у него очень мощные ядра, практически одинаково. Да, в многоядерном там 16 ядер, 32 потока. Что вы сравниваете тогда в разное количество потоков и ядер? Здесь 22 потока. Это вот о чем я говорю. Здесь есть нейральные процессоры, отдельные Intel iBoost. И, кстати, в случаях с играми они тоже будут работать. Вот это вот самое прикольное. Если брать его, например, с каким-то видиком на 4090, вот он процессор наш, да, там обыкновенный. Если брать с каким-то видео, разживые адаптеры, у нас Wi-Fi 6E стоит. Видите, если брать его с каким-то видиком 4090 на задел мощности, то вообще будет идеально. То есть у вас его хватит на много-много лет. И вот в тему нейральных процессоров тесты, смотрите, единственный тест, который здесь можно проводить, потому что если вы сделаете CPU Queen, вы увидите, что этот процессор якобы отстой. На самом деле, опять же, эти тесты, они еще не оптимизированы под Meteor Lake. Вообще, к слову, совсем. То есть никто этого еще не делает. Потому что оно будет показывать, что вы где-то там на уровне 8-ядерного Ryzen 7 1800X. А вот в чем он действительно силен, да, там в именно реальную его производительность, можно посмотреть Photoworks. Потому что Photoworks это когда конкретно рендерит с помощью процессора 10 изображений, загруженных в память. Вот здесь вот он покажет свою реальную производительность. И мы увидим с вами чуть другую картинку. Давайте сейчас загрузится и посмотрим. И вот вам Photoworks. Пожалуйста. Мы можем его сравнить практически рядышком с 24-ядерным Core i9 13900. Ниже его стоит Ryzen 9 7950X. Это десктопные процы. А этот проц мобильный. Вот в чем фишка. Вот именно вот этот тест показывает реальную производительность. Потому что некоторые метутся, кричат там, проц фигня. И вот смотрите, конфигурация процессора в Armoury Crate. Кто не знает, что такое Armoury Crate, это Asus ROG Strix, Asus ROG, ну короче, в любой Asus, в любом Asus компе, именно в ROG серии, есть вот этот вот Armoury Crate для управления различными фишками. Здесь мы можем выбирать ядра процессора, какие ядра ставить и... Вот, смотрите, мы можем выставить, но здесь мы больше для экономии можем выставить этот параметр, но сам факт того, что вы это можете сделать. Также вы можете выставить комбинацию максимально GPU, это когда он тупо 4090 использует, либо стандартный, когда он будет переключать эффективно, либо эконом и оптимизированное. То есть в данном случае у меня выставлено таким образом. В режиме турбо, мы же все-таки с вами проверяем производительность, есть у нас возможность управлять экраном, мы можем выбрать режимы там Default,
рейтрейсинг, допустим, для RTS, RPG, для FPS, для получения максимального FPS, он улучшает видимость в темных сценах. То есть есть разные настройки экрана. То есть у нас сразу же меняется, ну, у вас не видно, потому что здесь вот прям вот видно, знаете, на самом экране, как он меняется. Ну и экран, конечно, топ, мы с вами уже обсуждали. Нестандартное вот это вот, ну, приходится нам чуть его, знаете, подрезать, потому что нестандартное разрешение, все-таки вот Asus ROG Strix для меня 16:9 более привычный какой-то момент. Давайте посмотрим GPU Power Z, вернее GPU Z Power Up, вот так вот. У нас 4090, 5-нанометровый, все стандартно, на GDDR6 от Samsung, 16 гигов на 256 бит шине, поддерживает абсолютно все технологии. Вот здесь вот, да, вот это вот, конечно, уже прикольно, все красиво сделано. Вот, ну, по температуре тут все вообще абсолютно нормально по этому делу. А вот и наш 3D Mark 15849. И тут у нас вытягивает за счет графики 16850 и CPU Score 11860. Battlefield у нас вытянет 155 плюс FPS на 1440p, кстати, это на 2К режиме. Apex по расчетам это будет 140 плюс, GTA-шечка 110 плюс, RDR 2 65 плюс, хотя будет больше однозначно. Fortnite у нас 85 плюс. А в PCMark он набрал вообще отличные показатели. И показатели эти, знаете, касаются чего максимально. То есть мы сейчас не берем здесь даже там, запуск приложений, видеоконференц-связь, воспроизведение видео в браузере. Это все фигня. И редактирование таблиц, редактирование текста в том числе. Видео у нас редактирование. То есть он здесь набрал максимально, что может быть. На лету он спокойно может редактировать на 12900. Ну, во-первых, по фото это будет идеально, по рендерингу, визуализации это будет идеально, и по видео редактированию здесь даже заниженные показатели. Если говорить о, допустим, температуре по данному использованию, то в каких-то повседневных задачах, вот мы видим с вами голубенькую температуру, я специально вам показываю, и вы видите, насколько он там грелся, не грелся, максимальный пиковый значение здесь 83, и уже в рендеринге поднималось 95 максимально, это то, что я вам говорил, до 95 подниматься может, и это для этого процессора абсолютно нормальный показатель, тут бояться уж точно ничего. Но давайте для того, чтобы не было сильно нудно, мы перед следующими там тестами потестируем с вами возможности в синтетике, например, Cyberpunk и Horizon, а уже потом еще во что-то поиграем. Снимаю свои наушнички, давайте пока дождемся. Чем мне нравится Cyberpunk? Тем, что здесь можно тестировать, не выходя не начиная игру саму. То есть у нас отличный бенчмарк есть, и мы запускаем на Ray Tracing Ultra. На секундочку, давайте я вам покажу видео на 2560 на 1600, чтобы вы понимали, на DLSS именно Ray Tracing Ultra. И это не Full HD графика. Вы должны понимать, что мы сейчас тестируем. Сейчас посмотрим FPS. Я могу вам сразу сказать, это играбельно. Это очень даже играбельно. Ноут здесь вывозит 100%. То есть мы сможем играть с вами на трассировке лучей. Вот, пожалуйста, это будет 50-53 FPS. Это играбельный показатель FPS. Все, что выше 30, уже можно спокойно играть. Если вы поставите Medium, все, что вы поставите Medium, то вы сможете играть выше 60 FPS. То есть, на секундочку, это не фулка. Не фулка. Вы играете... Экран, конечно, матенька божья. Я тут смотрю на это все дело. Я прям вообще, знаете, вот... торчу. Смотрите, вот эти все лучики, прорисовочка в водичке. Смотрите, сейчас водичка супер. 58, 59. Отражение в воде. Вот именно с рейтрейсингом, потому что если поставить ультра простой без рейтрейсинга, хотите, я сейчас это сделаю, вы увидите, что там совсем другие FPS будут. Топ. Просто топ. Смотрите, красота какая. Вот эти вот все лучи между, смотрите, между ветками пальм, вот эта вот трассировочка лучей. Ай-яй-яй-яй-яй, да? Красиво вообще. Смотрите, вот это освещение веточек пальм. Конечно, Nvidia в свое время со своим рейтрейсингом сделали чудо. Минимальная 47, максимальная 66. Смотрите, ставлю без рейтрейсинга на ультра.
Ставим DLSS, применяем и побенчим немножечко. Посмотрите сейчас. Без рейтрейсинга, на ультре. Просто класс будет сейчас. Я прям... Сейчас. Тадам! 80, 84, 83 в 2560 на 1600 в ультра. Нравится? Да нет, нравится. При том, что рейтрейсинг здесь будет только лишь именно в лучах, в отражении воды, в отражении стекла проявляться. И все. То есть для меня это вообще не принципиально в играх. Играл 100 лет без рейтрейсинга и поиграю. Но дело в том, что на нем можно играть с рейтрейсингом. Вот в чем фишка. Так, смотрим. Вот видели, да, отражения не было. До 99 FPS. Мне интересно, соточка была? Вот соточка. Все ж проверяем на ультра. Нам не интересно смотреть ничего вот другого. По факту. А ну давайте. Полетело. Да, здесь вот по-другому. Здесь лучей нету вот этих вот. Не то чуть-чуть, не то. Угловатые эти тени. Ну, короче. Но все равно это очень красиво. Это очень красиво. Ну что, убедились, максимально 108 FPS. Мы можем из этого даже спокойненько выходить. То есть киберпанк у нас отработал, мама не горюй. Так, ну и Horizon. Horizon по графике мы ставим на ультимативное качество, на ультра. Мы apply, давайте 2560 на 1600 apply сделаем. Сейчас занято 4,7 гигов, и здесь у нас все на ультра. Давайте забенчим его, я пока тут посмотрю. Вот мне интересно. Мне очень нравится, кстати. Кто в Horizon не играл, тот в игры вообще не видел. Серьезно говорю. RDR, Horizon — это те игры, которые нужно пройти. Просто-напросто. Их нужно просто взять и пройти. Воу, смотрим, 99-100 FPS на ультра, на 2560 на 1600. Вау, просто топ. Слушайте, смотрите, как хорошо отрабатывает. Детализация жесткая. Сейчас посмотрим. Ну давайте так, вам чуть-чуть посмотрите демку совсем немножечко. 72 градуса GPU. 89 градусов CPU. Ну, я вам это все честно показываю. Да, он в таком варианте, конечно, работает немного шумно. Это все-таки лэптоп. Но в качестве, знаете, такого ноута, который для игры максимально, это прям классно. Потому что ты можешь играть на ультрах практически во все. Да, ребят, сижу, смотрю тест некоторое время. И в районе 100 FPS он держится очень уверенно. Очень уверенно. Я прям вот вообще прям балдею. Смотрите. В Horizon с таким качеством можно будет поиграть очень даже неплохо. Слушайте, ну, что нам еще остается? Мы сейчас с вами потестируем тот SSD-шник, который у него стоит внутри. Я хочу потестировать Wi-Fi модули. И в принципе будем делать выводы, потому что очень и очень интересный вариант. Легкий, это удобно с собой брать куда-то. Экран, конечно, экран, вот эта вот безрамочность, она не совсем безрамочность, но без какой-то вот этой вот сверху накладки. Смотрите, средний FPS 106, без высинка, GPU FPS 117, так, смотрим, максимально 194, минимальная 13, ну он так нормально и тестирует, короче, вот этот вот. Слушайте, если говорить про Crystal Disk Mark и про Crystal Disk Info, давайте сейчас мы инфошечку дождемся, то у нас здесь стоит, конечно же, 2-терабайтный Samsung. Что у нас еще могло стоять, честно говоря, глупо рассчитывать на то, что будет что-то другое. Температура 49 градусов на текущий момент. Мы стартанем, посмотрим, что у нас может, и будем идти дальше. Я заодно буду обновлять температуру, чтобы вы понимали, насколько греется или не греется. Оу, 7000 мегабайт. Нехило. Хорошо он так стал. Ну и 57 градусов, 58. Дойдет до 60, 59. Ну, короче, ребят, пиково поднялся 63.
на очень короткий промежуток, и все, и упал 59. То есть нагрева SSD я не вижу какого-то критичного, и это абсолютно нормальные температуры для его работы. То есть другого тоже ничего не скажу. 58 продолжает падать, при том, что тест еще не закончился. Нормально, нормально сделано. Зефиры вообще, вот что, какие материалы корпуса, а? Какие материалы корпуса вообще топовые. Эх, о чем тут говорить? Очень хороший SSD-шник. Сейчас заканчивается как раз рандомная запись. По скорости записи чтения просто отличный, 2-терабайтный. Очень даже неплохо. Ну и, конечно, напоследок не мог обойти сам геймплей Horizon, потому что я конкретно здесь бегаю в локации, где очень много травы, очень много зелени и очень много мелких деталей. И при этом это такая полуоткрытая локация, где именно отображается реальный FPS. Если брать тест Horizon в порядка 100 FPS средних, то мы видим, что на ультра, на вот этом вот 2,5К, я не знаю, как его идентифицировать, 2560 на 1600, мы спокойно на 100 FPS играем. Просто преспокойно. При температуре видеокарты 75 градусов, при температуре процессора там в районе 89-90 это отличный показатель. Ребят, я вот действительно готов прорезюмировать данный ноутбук. Все. В качестве выводов скажу, крутейший ноутбук, мы его однозначно рекомендуем. Ссылки в описании под видео. Экран это просто какой-то торч. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.